Всем привет, друзья! Сегодня мы с вами посмотрим ролик, который я обещал на прошлом ролике. В общем, ролик «Скрытый смысл мультфильма «Ветер» 1988 года. Мил Милчанов, как-то так называется канал. Если не знаю, неправильно прочитал, уж извините. Я Мил Чанов, ставлю лайк, пишу комментарий для развития. Просто вообще такие, друзья мои, такие каналы стараюсь не брать в будущем. Я уже думаю, вы многие помните, почему не брать. Это менее ему смысла не будет. Потому что меня смотрят не потому, что я такой популярный, а меня смотрят из-за того, что я смотрю из этих роликов. Поэтому так вот. Ну, тем не менее, просто этот ролик мне интересен. И я думаю, кое-кому тоже будет интересен. Да. Поэтому я отправляю комментарий. Лайк поставил. Вы, друзья мои, проделали те же самые манипуляции со мной. Лайк, комментарий. А я начинаю. Просто интересно узнать. Просто интересно. Ну, я решил, вот мне интересно. Так, а что так плохо-то? Просто что тут нижняя часть. Ладно, неважно. Это такое видео само по себе. Просто мне самому стало интересно. Я думал, ну, смысл фильма «Ветер». Кто не помнит, я, наверное, ссылку прикрепил внизу. Кто не понял, о чем речь. Просто мало ли, новый зритель какой-нибудь пришел. И я думал, ну уж мне интересно, и с вами вместе и глянем. Сразу. Вдруг кто-то не понял так же, как и я. Поэтому я, наверное, даже и вторым рядом пущу. Какой-нибудь ролик и сверху еще пущу. Ну, не посмотрим, короче. Так. Блин, таким приятным детским голосом, такие ужасные вещи. Ядерная война. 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 Ну, в последнее время так популяризируется вот эта вот ядерная война, там постапокалипсис, как это круто. Да вы идиоты, блин, это очень ужасно просто. Не дай бог, конечно, такое произойдет. Это просто ужасно будет, просто ужасно. В бункерах своих вы не выживете. Вы это проживете, может быть, максимум полугода, если у вас супер невозможно навороченный бункер будет. У вас, во-первых, закончатся продукты, медикаменты. На все болезни ты себе медикаментов не запасешься 100%. Это очень, короче, страшная вещь. Война, в принципе, это очень страшно. Вы еще не поняли? Я объявляю войну. Вам, и вам, и вам, и вам, и вам, и вам тоже. Это глупый фильм такой. «Бросок кобры», кажется, называется, по-моему. Ну, я понял. Мне уже пояснили, кстати, в комментариях, о чем была речь, что это ядерный взрыв был. И последствия взрыва было, что какие-то отсылки, про что пытался Саакян сказать. Я не понимаю, что такое этот? Почему вот эта полоска сверху? А вот видите, нормально. Памяти Роберта Аршавировича Саакянца. Ну, друзья и близкие звали его Роб. Этот мощный звук вмещал в себя его облик. Огромный, красивый, будто сошедший с фрески. Он мог быть героем древних армянских песнопений. Я смотрел в его лицо, и время исчезло. Ой, Юр, может, я хорошо сказал. Если понимать мультфильм «Ветер» в буквальном смысле, то он действительно повествует зрителю об угрозе ядерной войны и ее последствиях. И действительно, угроза ядерной войны актуальна даже на сегодняшний день, учитывая события, происходящие в нашем мире в последнее время. Но тем не менее, известный режиссер Советского Союза, Армянской ССР и Армении Роберт Саакянц заложил в этот мультфильм более глубокий смысл всего происходящего в данной мультипликационной картине. Я даже, знаете, я недавно книгу читал. Закончил читать. Называется «Хищные вещи века». Ё-моё, это прям предсказатель какой-то. Там прям вот люди действительно умно писали, знали, о чем писали. Да, нужно... Рекомендую приобщиться. Хорошая очень. Это самое. Ну, хорошая книжечка. Да, она коротенькая там есть. Ну, это даже не... По-моему, это повесть или как это называется? Рассказ.
Короче, коротенькая, можно почитать. Конечно же, угроза ядерной войны в этом мультфильме тоже имеет место быть. Однако ядерная война– это не основной смысл данной картины. Глубинный смысл заключается в метафоре, о которой я расскажу в данном видео. Как я понял, мультик «Ветер». Перестройка, смена поколения без результатной попытки усиления влияния в мире. Моральный рост нового поколения. Это да, вот это вот, да. Без помощи советских спецслужб, враги у руля государства, западная пропаганда, неизбежность распада СССР, беспредел и разруха, попытки остановить распад СССР, прыжок в неизвестное будущее, ветер перемен. Это другой друг мой. Молчанов. Молчанов, наверное. Молчанов. Если вы, конечно, посмотрите это, добавляйте этот тень под буквы. Так лучше читать. А так местами расплывается буквы, плохо читайте. Глазам больно. Если вы, конечно, посмотрите такое. Военная база, на которой разворачиваются события мультфильма «Ветер», символизирует государство. Запомнили. Военная база это как государство символизирует. Интересно. Что это за государство, я думаю, объяснять не обязательно. Мгм. На смену правления старого поколения приходит новое Ну, да, вот на что. Я что-то смена караула подумал, что просто это, интересно, да. поколение и занимает их места управления государством. Таким образом, в стране продолжает идти перестройка, а если быть Демократизация, перестройка, гласность. точнее, демократизация государства. Как и любая сверхдержава, государство пытается усилить свое влияние Тень добавил, но тень, правда, чуть-чуть ниже. Не рассчитал немножко. в мире. Попытки усиления своего влияния государством в мультикартине «Ветер» символизируют ракеты, запущенные Еще раз, что там ветер? усиление своего. Любая сверхдержава, государство пытается усилить свое влияние в мире. Попытки усиления своего влияния государством в мультикартине «Ветер» символизируют ракеты, Типа не прям аж с бешеной, там ракеты с бешеной скоростью начали летать. Сначала так по чуть-чуть, а потом как пу-пу-пу-пум полетели, да. запущенные с военной базы. Вот это может быть что-то обозначает, 0.79 тетрадь еще тоже предположил. Мультфильм «Ветер» создавался в 1988 году, в самый разгар перестройки и демократических преобразований в стране. Я думаю, многим известно, какие в том числе события происходили в стране в этот нелегкий для нее период. А именно, провал выполнения интернационального долга, или как там он еще назывался. Вот Из Афганистана, кажется, ушли наши эти самые войска, кажется. они и есть те самые безрезультатные попытки усиления влияния в мире, которые символизируют ракеты в данном мультике. Ну да, в принципе. Уродства, возникшие в результате чрезмерного запуска ядерных ракет, символизируют моральное уродство нового поколения тех лет, Да, в принципе, да. также тех людей, которые в своей большей массе вернулись контуженными после войны, которая была начата в результате тех самых безрезультатных попыток усиления влияния в мире. Это вот, знаете, я всегда говорил и буду говорить, я нормально отношусь к людям, там, которые прошли всякие боевые действия, там, чеченские, сейчас, которые вот происходят. Как бы к ним без претензий к этим людям и там. Но я лучше с такими людьми за один стол там сесть, ну и вы нахрен. Я в том плане, чтобы там злоупотребить с ним, что-то выпить пивка, там, что-то, просто шашлычки пожарить, ну и вы нахрен. Потому что у людей кукушка немножко повернута, ну его нахрен. Просто я к ним без претензий. Нет, вот сами как люди, может, они прекрасные, но у них кукушка уже все, она не на месте. Лучше держаться этих людей подальше. Они сделают всякое. У меня просто есть знакомый. У него, как сказать, тон ему-то приходится. Короче, друг его друг, он чеченский, компанию прошел, нажрался и жену из окна выбросил. А утром такой, когда протрезвел, я не помню, чтобы такое делал. Я не мог свою жену такое сделать. Как бы он со зла это сделал. У него там кукушка съехала, и он взял жену, выбросил.
Поэтому нет. Ну его нахрен. Почему у меня картинка так вот сделана? Непонятно, блин. Ну ладно. Ну и само собой, медленное, наверное, погружение в пропаганду Запада, А, которая в те годы ну про это мы поняли, да, про пропаганду, все, да. только начинала набирать свои обороты и проникать в советское общество. Как ты зарабатываешь? Половым способом. Дети При возникновении без помощи совещания. А, это спецслужбы. Ну да. непредвиденных задач на военной базе и для решения проблем вызываются советские спецслужбы, которые, как вы можете видеть, очень маленького размера. И причем расстреляли обычного человека. Имея очень маленький размер, несмотря на свое предназначение, и стреляя во всех на своем пути, и в том числе даже в своих, этот момент символизирует ослабление и страх советских спецслужб Блин. перед Чё всем происходящим на тот момент в стране. Да и задачи, которые им приказывается выполнять, не обладают огромными сложностями. И Ну, здесь понятно, здесь как бы, да, приказ, что они меняют рычаги управления, что вот, пожалуйста, старые методы управления уберем тебе, а давайте типа на капиталистические рельсы переставлять Советский Союз, я так понимаю. под видом выполнения подобных задач на благо государства сами не понимают, на кого работают. А работают они на людей, которые на протяжении долгих лет существования описываемого в мультфильме государства считаются заклятыми врагами. Ведь если обратить внимание на данного персонажа, то можно заметить, что у него присутствует уж слишком много англосаксонских черт лица. Я как-то в этом плане не сильно разбираюсь, черты лица чьи. Ну И ладно. данный факт совсем не удивляет. Ведь, как известно, в те времена у власти Советского Союза стоял Михаил Сергеевич Горбачев. Именно он и запустил ту самую демократизацию, перестройку и гласность, которые, как потом оказалось, не сходятся с той идеологией, которая присутствовала в стране на момент его вступления в должность генерального секретаря ЦК КПСС. Ну, тоже стоит понимать, что не он один пришел, такой, дай-ка я сейчас все переделаю здесь вот как надо. Там группа людей сидела просто, а он просто был представителем этой группы людей. Там внутренне, она сейчас в любом государстве идет, там борьба, там группки всякие сидят, они между собой там дерутся, и кто-то из них побеждает, и какой-то представитель этой группок становится у руля, который представляет их интересы той группы. А та группа бегает, ах, нет! Он плохой, мы оппозиция, мы давайте на митинг побежим. Потом, если та группа встанет, та группа будет, нет, он плохой, вы смотрите, какой твари мы были в власти. И так оно всегда и будет. Ну, как в Америке происходит тоже. Это все дураку должно быть И понятно. именно он регулярно встречался с президентом США, который и помогал ему создавать в стране либерально-демократическую партию, которая Либерально-демократическая ЛДПР, что ли? впоследствии помогла разделить страну на 15 республик. И президент США тех лет неплохо этому поспособствовал. И был наиболее известен как Рональд Рейган! Актер! голова в телевизоре. Поет на всем известном западном языке. Это ну, греческая такая вот, греков так изображает. Что пришло время объединяться миру в одно целое и протянуть друг другу руку помощи. Скоро все изменится к лучшему, и все мы часть одной семьи. Однако, как бы это странно ни выглядело, но данная песня играет на фоне запуска ядерных ракет. Что очень сильно противоречит словам из данной песни в телевизоре. А запускает эти ракеты как раз таки тот самый тип с англосаксонскими чертами лица, символизирующий врагов у руля государства. Эти все моменты показывают, насколько же все-таки велико лицемерие западного мира. На примере того, что данный тип Ну, с другой стороны, стоит понимать то, что западный мир просто так все, раз так сложилось исторически, что у них территория маленькая, людей много, поэтому им надо как-то расширяться, где-то брать ресурсы, поэтому приходится брать. Это не потому, что они просто вот такие вот, они от рождения такие, потому что их территория такая, надо. Так вот все сложилось просто. Из-за этого стоит понимать. Да, они твари, конечно, я не спорю, я отрицаю, они твари. Но они твари не потому, что они такие родились, вот вы такие родились, мы от природы такие нет у них, потому что так вот географически сложилось, что территория маленькая, надо ресурсы брать где-то надо, жить хочется по-человечески. Где брать ресурсы? Надо Африку грабить там, тех грабить надо. Поэтому вот, что-то России тут, смотрю, много ресурсов за это самое задержалось. Надо поделить их немножечко, что-то у вас много. Поэтому стоит понимать, да, прекрасно, что и так это происходит.
который подозревается мною в причастности к западному миру, начинает употреблять наркотики, таким образом в данном мультфильме предсказывается недалекое будущее, а именно 90-е годы, в которых уже развалившуюся страну начинают заполонять такие вещи, как наркомания, развращение общества, Ну, это в то время еще какой-то было. Сейчас песни посмотрите, какие там клипы выходят. Их тоже инстасамку взять, блин. У него там, я не знаю, голышом только разве что не плачут, не пляшут. А если можно было бы, если закон бы запрещал бы, не запрещал бы, плясали бы голышом, и не сомневайтесь. Был бы такой, да. разруха и крах государства. Блин, сука, коровники такие. Я тоже помню такие коровники, да. Беспредел и разруха в стране достигает настолько высокого пика, что серьезные решения в этом государстве под управлением врагов у руля этого государства начинает принимать кто попало. И Ну да, да. проникать к управлению страны тоже начинает кто попало. Время для существования этой страны останавливается Неизбежность распада. Ну да. и моментально исчезает. А разруха для этого государства продолжает расти незамедлительными темпами. И существование страны начинает трещать по швам. Я не хочу пожара, но огонь уже зажжен. Тебе развалится, будет плохо. Ну да. И я стою на самом краю. Этот сапог, это что-то, наверное, скорее всего, войну, что один хер война будет здесь, развалится союз, и будет война. Ну, там, чеченская компания началась, компания, как правильно, чеченская война началась, 2 войны. Пока держу. Главный герой мультфильма «Ветер» в лице вахтера, осуществляющего контроль документов на пропускном пункте, символизирует ту малую часть советского народа, в которых еще сохранился национальный рассудок и самосознание, чтобы предпринять хоть какие-то попытки остановить разруху и беспредел, который творится в стране вокруг да около. Увидев и поняв всю серьезность ситуации, происходящей в стране, главный герой начинает незамедлительно действовать, чтобы остановить распад своей родины, А, ну да, ну, кстати, да. символизируя те самые события, которые ждали страну на тот момент в недалеком будущем. Ведь кто-то из народа, прекрасно понимая, что происходит и к чему это ведет, предпочел делать вид, что все хорошо и прекрасно. Кто-то просто не понимал, что вообще происходит. Да-да-да, ушами делает, бинокль Кто-то держит. для тех времен был уже настолько матерым и старым, что предпочитал просто, развешав уши, наблюдать за происходящим, ничего не предпринимая, для того, чтобы хоть как-то изменить ситуацию к лучшему. И только такие люди, как главный герой мультфильма, предпринимали хоть какие-то попытки. Бывали, конечно, единичные случаи, когда профессионалы умирающих спецслужб, имеющие вес в своих подразделениях, предпринимали некоторые действия для спасения страны. Но уже даже они не могли сделать многого, так как ситуация уже полностью вышла из-под контроля и являлась слишком сильно запущенным случаем. И даже таких профессионалов не щадил тот самый ветер перемен, разрушающий страну изнутри и приводя ее к распаду. Именно поэтому данный момент в А, это смерть идет, типа, да. фильме символизирует окончательную смерть советских спецслужб, способных сохранить и сберечь страну. А, да, все исчезает, распад. Ну да, да, хорошо показано. Безысходность в мультфильме «Ветер» символизирует момент, где куда бы ни пошел главный герой, он возвращается в одно и то же место.
А, ну да, типа, куда ни пойди, везде происходит все то же самое. Ну да. Дверь с надписью «Выход», за которой оказывается одно и то же место, из которого нету никакой возможности сбежать, показывает, что выхода нет, еще сильнее описывая происходящую безысходность от развала страны. Планета Земля на мониторе, которая исчезает от удара по ней ядерной ракетой, символизирует уничтожение страны и ее окончательный распад. Исчезающий вид за окном показывает, что страна окончательно уничтожена и развалена. Тьма, наступившая вокруг, обозначает неизвестность после распада страны и неизвестное будущее. А кто-то, кто там у руля стоял, они это понимали, что будет, к чему это приведет. И это привело к тому, что они все кармашки набили свои нормально. А вы там, чели, что с вами будет, какая разница? Да какая разница, вы в жопу вас. И главный герой делает прыжок в это неизвестное будущее. Сливаясь с этой тьмой, как и весь советский народ, во время распада их родины. А разрушительный ветер перемен, тех самых перемен, уничтожает остатки былого величия исчезнувшей страны. Ядерные ракеты неспроста фигурируют в мультфильме «Ветер». Ведь, как известно, помимо всего прочего, в год создания этого мультфильма, а именно в 1988 году, продолжалась гонка ядерного вооружения между Советским Союзом и США. И талантливый режиссер Роберт Саакянс таким образом пытался показать, что ни к чему хорошему эта гонка не приведет. Также он заложил в этот мультфильм множество метафорических пасхалок, предсказывающих для советского народа их недалекое будущее, которые все сильнее и сильнее актуализируются в наши дни. Роберт Саакянс таким образом предупреждал советский народ о неминуемой гибели их родины. Ну, здесь, да, оно как бы... Я же говорю, опять же, старые книжки читаешь советские, и там все, там да, сразу предсказывали, что вот если произойдет вот это, все, тушите свет. Оно, тут все понятно было, блин, вообще классно. Не, ну автор такой, ну, адекватный, молодец, мужичок, конечно, но канал такой, я его не по графику пущу, и так, часиков 5 в 6 выпущу. В общем, такая вот, друзья, реакция получилась сегодня. Понравилось или нет? Напишите в комментариях, ставьте лайки, делайте репосты. Будьте клевыми. Всем пока.